Контроля секторов. Это такая штука, сугубо практическая, которую не любят спортсмены. Я даже знаю почему. Потому что когда появилось видео от Маккула, видео от Суареса на пиратских ресурсах, это стало каким-то карго-культом. Люди приходили, значит, на рубеж. Контроль! Бам-бам-бам! Слово покрутил. Круто выглядит. В не подходишь, ноль дыры. В первую очередь у меня есть цель, которую я поразил. Бам-бам. Я перестал ее видеть, она упала. Поразил, вроде бы, не шевелится. Проверил оружие. Дальше осмысленно посмотрел по сторонам. На вопрос, зачем, можно ответить, а зачем вы смотрите по сторонам, когда улицу переходите? По той же самой причине. Не покрутил голову и шею размял, а вдумчиво развернулся. Кого еще надо стрелять? При этом помнишь, там лежит тело, у которого я пульс не щупал. Может быть, сейчас оно оживет. И в городе еще. Следует. В городе посмотрел еще по этажам. По-хорошему контроль секторов после поражения цели прям осуществляется вот так. Потому что если я что-то увижу, я буду готов это поразить. В тире мы так с оружием крутиться не будем. Поэтому позиция СУ на пол шестого. Оторвали коленку, пяточку, от коленку внутрь. Посмотрели раз, вдумчиво увидели, сколько пальцев вам показывает Андрей. Пистолет в